Сейчас мы посетим смотровую площадку 4-го энергоблока. Также посмотрим на недостроенные 5 и 6 энергоблоки и покажем, как можно вымыть 3-метрового сома на поверхность. Поехали! Хотел бы первое сказать, что сама территория атомной станции огромна. Даже издалека я был удивлен, насколько гигантский саркофаг строят. Но с другой стороны объясняет, почему строят сколько лет. Сооружение из 30 тысяч тонн стали очень внушительно выглядит. С большого расстояния человек выглядит меньше муравья на этом фоне. Но при подъезде к смотровой площадке нам не давал покоя фон, от которого разрывался дозиметр. Мы на знаменитой смотровой площадке. Как нам объяснили, объект очень тщательно охраняется. И якобы все подряд снимать нельзя. Но что снимать запрещено, нам не сказали. Поэтому снимали все подряд. Выглядит, конечно, очень масштабно, что можно сказать. Камера просто очень много не передает. Здесь не был такой большой фон, всего-то 300 распадов. Но источник не почва, а само укрытие. Расстояние в 300 метров нас спасает. Следовательно, стенки укрытия фонят не по-детски. Примерно 1400 распадов и выше. А почему такой фон идет? Укрытие не справляется. Во-первых, да, оно никогда не было герметично, во-вторых, гамма-фон, вы же знаете, никто не повезло. Но не будем здесь задерживаться. Пойдем глянем на гигантских самов. Ой, да их там много. Они уплывут? Нет, наоборот. Они думают, что люди и подходят. Вот жалко, нет. Это целую буханку им надо кидать. Эх, мы забыли взять хлеба. Совсем печалька. А я думал, их уже тут нету. Они знают, что тут кормят, поэтому тут и надо. Их кормили еще давно, до самой аварии. То есть, а в природе вообще таких же не найти сейчас. Ну, они просто на Ах да, забыл сказать две непривычные особенности. Первое – это то, что самы, как правило, обитают в впадинах на дне и питаются падалью. Но тут, чтобы он всплыли, нужно просто постучать ногой по мосту. И вторая – дело в том, что эта рыба растет на протяжении всей жизни. Ну и посмотрим на будущие неосуществимые проекты. 5 и 6 блоки. Для них вот и строились эти градирни. При подходе мы нашли просто гигантскую свалку мусора. Что-то с холодильников, что-то с других агрегатов. Ничего из вещей этих не фонит. Мы не успели далеко отойти, как вдруг... Где-то что-то сильно фонит. Несколько минут мы бегали в поисках источника. И вот примерно нашли. Где-то в этом месте лежит что-то радиоактивное. Возможно, какой-то камешек. Закопан где-то на полметра. Если бы он не был бы закопан, фонил бы гораздо сильнее. Конечно, не хочется думать, что возле градирни радиоактивный могильник. Сама градирня огромных размеров. Чувствуется стройка с размахом в стиле Советского Союза. Просто не передать, сколько места. Хоть на шарах летать можно. Но теперь сходим на пруд-охладитель, в котором выращивали рыбу до аварии. Судя по останкам, здесь были крупные рыбы. В этом году сильная засуха, и то, что раньше было под покровом воды, можно рассмотреть. А вот место выращивания малька. Ого, тут приспособы. Ничего себе. Какие-то пробирки. В этих штуках выращивали, из икры получали малька, выращивали его до определенных размеров, потом выпускали туда на понтоны. Уже до взрослого, до возраста, когда можно выпускать. На этом наша прогулка подходит к завершению. А в следующем ролике мы посетим мега-сооружение РЛС-дугу, заглянем в здание, которое управляло этим монстром. Где ты нашел? Ух, ничего себе. Подпишись на канал, чтобы не пропустить следующий выпуск. До скорых встреч!